Авторские стихи Нины Зарихиной из книги «Птенцы любви». С тобой не по пути, ты мне никто, и ты давно чужой и нелюбимый, как контур тени на окне сыром, что застит свет, когда проходишь мимо. Уставшая от полутемноты, я рвусь туда, где ярко и беспечно, где теплота, и нет таких, как ты, и в радости так время быстротечно. А ты, наверное, меряешь года просмотренными фильмами да водкой, встаешь с кровати только лишь тогда, когда тоска берет тебя за глотку, спешишь в среду попоечных утех, в которой себя чувствуешь кумиром, полтинниками, наделяя тех, кто назовет тебя владельцем мира. Зачем? Тебя с рождения так зовут, и этого доказывать не надо. Жить надо, просто жить. Ведь смысл в том тут, что жизнь и имя – дар, а не награда.